Вот так обычная бутылка, брошенная на природе, губит жизни. Сейчас ходили гуляли, видели, так вот валяется. И вот она лежала так, видно, жуки думали, что там сладкое, на сладкое приползли, а обратно уже забраться через горлышко не смогли. Ну, выбраться из бутылки. И вот там их братское кладбище. Все из одной бутылки брошенной на природе. Печаль. Надо выбросить. В общем, высыпал я эту братскую могилу. И вот здесь один живой, оказывается. Видно, его нет, где он. Он ползет, уползает. Живой. Повезло.